Любимый город Кишинев, я с детских лет в тебя влюбленный. Люблю бродить среди домов, в аллеях парков и садов, и в переулочках зеленых. Мне хорошо с тобой, любимый город, спешу, как на свидание к тебе. Ты, как отец родной, мне очень дорог. Ты самый лучший город на земле. Лишь только чуть-чуть потеплеет на улице, растает снежок, и просохнут все лужицы. Выходят гулять овчарки, бульдоги, ротвейлеры, таксы, английские доги. У всех поводки, все идут у ноги. Шаг влево, шаг вправо. Эй, попробуй сбеги. Чтоб лапы не сбить на ухабах и кочках, шпицы щеголяют в специальных носочках. С бантами, в костюмчиках бегают шавки. У каждой из них с печатями справки. Они очень злючие, рычат на полицию. Малявки малявками, но какие амбиции! Овчарки гуляют подчеркнуто строго. Им справок не нужно. Сразу видно порода. Какой экстерьер, походка и стать. Медалей на шее не сосчитать. Вальяжно фланируют элегантные колли. О, им бы в кино на главной роли. В какой-нибудь фильм про Нефертити. Сейчас позвоню Михалкову Никите. А вот семенят пекинес веселый. Бегут и подпрыгивают, как заведенные. Им лишь бы полаять, им лишь бы порыскать. А мне очень хочется их тискать и тискать. Куда-то торопятся красавицы хаски. У них голубые бездонные глазки. Казалось, глядят они в самую душу. Ну как же пройти мимо них равнодушно? В развалочку шастают мопсы угрюмые. Вот интересно, о чем они думают? Может, о том, что жизнь коротка, и как бы прожить ее без поводка? Вот лайки резвятся, будто детки счастливые. Хвосты у них бубличком, но очень красивые. Бегут, улыбаются встречным прохожим. Прохожие им улыбаются тоже. Им так хорошо, не судите их строго. Собаки, как люди, только лучше немного.